Одна из глобальных причин некачественного сна или хронического недосыпа – это недополучение организмом кислорода во время сна. Частой причиной апноэ, особенно в детском возрасте, становится гипертрофия аденоиды. Это патологически увеличенная носоглоточная миндалина, которая вызывает затруднение носового дыхания во сне. Нам важно понять, мешают ли эти аденоиды дыханию, снижают ли они процесс поступления кислорода в мозг во время сна. Если мешают, то это к лорам на операцию. Основными признаками апноэ являются громкий храп, остановки дыхания во сне, частые пробуждения, усталость и головные боли по утрам и, конечно, сонливость, рассеянность и раздражительность в течение дня. И если вы выявите эти признаки у себя или у близких, то необходимо незамедлительно обратиться к врачу.